В эфире телеканала «Якутия-24». Главные события уходящего дня. В студии работает Алексей Соколов. Здравствуйте. Регионы дополнительно получат 10 миллиардов рублей на программы развития жилищного строительства. Сыр-бор в Сыр-боре. В Нерюнгринском районе обостряется проблема по программе переселения из ветхого и аварийного жилья. «Я инженер». В Якутии стартует 5-й дальневосточный конкурс. Дорога открыта. Место утечки газа обнаружено. Ремонтные службы в Якутске за день управились на улице Лермонтова. А в ленских домах утечки фекалий. Жалобы жильцов пока не возымели эффекта. Книжное приданое самым маленьким алданцам подготовили сотрудники детской библиотеки. Выделить дополнительные 10 миллиардов рублей из федерального бюджета на программы развития жилищного строительства в регионах поручил президент страны Владимир Путин. В документе, опубликованном на сайте Кремля, сказано, что деньги выделят в рамках проекта «Жилье», включенного в национальный проект «Жилье и городская среда» до 1 июня. Всего на финансирование мероприятий по стимулированию программ в регионах запланировано почти 184 миллиарда рублей на 5 лет. Ранее министр строительства и ЖКХ Владимир Якушев в рамках открытого диалога в Совете Федерации сообщил, что объем ввода жилья в стране вырос на 6,1%. При этом задача по увеличению этого показателя стоит практически перед всеми регионами. Также Владимир Путин поручил Кабмину найти источники финансирования для ремонта ветхого жилья. Министры также должны представить предложения по финансированию инженерной подготовки территорий для реализации проектов жилищного строительства. Эта работа должна быть завершена до июля. Ответственным назначен председатель Кабмина Михаил Мишустин. Тем временем в поселке Серебряный Бор Нерюнгринского района не могут решить целый ряд вопросов по переселению граждан из ветхого жилья. То аукционы не состоялись, то заявки оформлены не в полном объеме. Подробности в репортаже Тамары Игнатьевой. Буквально на прошлой неделе Виктор Величко сдал ключи от аварийного дома. Его наконец-то отключили от электро-тепловодоснабжения, на что ранее уходили немалые суммы из бюджета муниципалитета. К сожалению, с самим Виктором нам встретиться не удалось. В телефонном разговоре он сообщил, что во время отчета правительства ему удалось пообщаться с министром строительства. И когда Павел Аргунов позвонил при нем в дирекцию жилищного строительства и там пообещали вопрос с жильем для него решить, тогда Виктор с семьей решили переехать к друзьям, чтобы у них подождать аукцион на покупку новой квартиры. Торги, которые были объявлены на выкуп вторичного жилого помещения в поселке Серебряный Бор, не состоялись по причине отсутствия предложений. Сейчас администрация направлены изменения, запрос на изменения в программу в части приобретения жилого помещения для данной семьи и других жильцов, которые по заявке 2020 года проходят в городе Нерюнгри. Но так как цены на вторичном рынке жилья в поселке и городе отличаются, так квадратный метр в Серебряном Бору стоит около 40 тысяч, а в Нерюнгри 42,5, то в дирекции жилищного строительства республики должны решить вопрос об определении начальной максимальной цены покупки помещения. Соответствующую заявку от района они получили сегодня. Мы сейчас делаем все процедуры, вносим изменения в программу, значит, вносим изменения в планы графики закупок, которые мы ежемесячно, скажем так, корректируем, да, и будем объявляться. Но скажу сразу, да, это как бы для общей информации, что город Нерюнгри у нас заявил 37 квартир, да, по своему встречному рынку в рамках состояния программы по городу Нерюнгри. Но из них, вот мы уже 2 раза аукцион объявляли, состоялось только 6. 31 заявок не было, потому что в городе Нерюнгри нет предложений вторичного рынка. Но здесь, в силу того, что там параметры квартир несколько меньше, чем 75 метров, да, может быть, мы считаем, что, не считаем, а думаем, что, может быть, 75 метров такая квартира и попадется на продажу официальным путем, о чем говорит товарищ Величко. В дирекции нам также сообщили, что аукцион будет объявлен во второй половине марта. И если он состоится, пройдет процедура подписания договора, приемки квартиры, а затем передачи ее в собственность муниципалитета. И после этого Виктор Величко сможет оформить документы. Предположительно, на все действия уйдет около месяца. Мы будем следить за развитием ситуации. Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, Нерюнгри.
В Москве в Совете Федерации сегодня проходит встреча председателя Валентина Матвиенко с тружениками социальной сферы села. Вместе с якутянами на встрече также присутствует и наш СОБКОР в Москве Айсена Бурнашова. А сейчас она на прямой линии с нашей студией. Айсена, приветствую. Расскажи, как проходит встреча и какие вопросы поднимаются на мероприятии. Алексей, добрый вечер. Да, действительно, мы сейчас находимся в Совете Федерации. Встреча проходит в очень такой теплой и приятной обстановке, ведь главной темой для этой беседы, для этой встречи стала тема реализации государственной программы комплексного развития сельских территорий. Всего у участников представлено очень много из 77 регионов нашей страны. Якутия, конечно, принимает традиционное участие. Ну и повторюсь и скажу, что основная тема встречи – это повышение качества уровня жизни людей на селе. И у участников есть замечательная возможность высказать свои предложения и идеи не только председателю Совета Федерации Валентине Ивановне Матвиенко, но также и представителям федеральных министерств и ведомств. И вот наши председатели с высокой трибуны, можно сказать, напрямую и в прошлом году выдвигали свои предложения. Так, в прошлом году в Якутии были выдвинуты предложения по развитию медицины. Это и мобильное медицинское обслуживание в арктических территориях, и медицина катастроф. Ну, а в этот раз якутяне будут продвигать вопросы образования. Поделилась с нами руководитель делегации Якутии. В этом году мы будем ставить вопрос по поддержке агрообразования. Вот наша республика одна из первых среди регионов России начала движение по развитию агропрофилированных школ. У нас и в законе это закреплено, развитие агропрофилированных школ, и предусмотрена государственная поддержка. Но в федеральном масштабе вот этого нет. Мы хотели предложить закон о сельском хозяйстве, чтобы включили государственную поддержку. В этом году там внесено очень полезные, нужные изменения в поддержку агропрофилированных вузов. Так? А мы хотим, чтобы включили и агрообразовательные школы, агропрофилированные школы. За аграрно-промышленным комплексом России будущее, уверены все участники встречи. О том, что в селе действительно идет развитие и становится жить намного лучше и легче, нам не только рассказали, но и показали. Так, в рамках встречи в Совете Федерации состоялась презентация лучших региональных проектов комплексного развития сельских территорий. Все проекты были тщательно отобраны Министерством сельского хозяйства России. Якутия вошла в список лучших и представила проект школы-сада на 90 и 25 мест в селе Килянки Чурапчинского улуса. Она реализовывается с этого года, начинается с этого года и планируется закончить строительство в 2021 году. Это школа, совмещенная с детским садом, которая школьные места составляют 90, а 25 это уже для дошкольного образования. Первоочередное это как архитектурное решение, она действительно красивая, она и энергоэффективная, можно сказать. Там новые технологии будут внедряться, так и компьютеры, также, и вся инженерная система, она там современная. Ну и в конце добавлю, что действительно благодаря таким проектам и благодаря таким встречам качество жизни в селе действительно улучшается и возрастает с каждым годом. На этом у меня все. Алексей. Спасибо, Айсена. Я напомню, что из Москвы, из Совета Федерации на прямой связи с нашей студией была наш СОБКОР в Москве Айсена Бурнашова. Россиянина и еще несколько путешественников госпитализировали на индонезийском острове Бали с подозрением на коронавирус. По данным Управления здравоохранения местной провинции, 5 иностранцев, в том числе туристы из России, отправили в больницу для сдачи анализов на коронавирус. Однако результаты тестов еще не были получены. Напомню, что накануне стало известно, что у россиянина, который вернулся с отдыха в Италии, подтвердился коронавирус. Турист прибыл в Россию 23 февраля и уехал в частный дом в Подмосковье. Через несколько
несколько дней обратился в больницу с симптомами ОРВИ, после чего у него выявили пневмонию, вызванную коронавирусом. Всех людей, с которыми контактировал мужчина, также проверяют врачи. Всего же, по последним данным, в мире заболели новым типом коронавируса больше 90 тысяч человек, свыше 3 тысяч инфицированных скончались, а более 48 тысяч излечились. Помимо Китая, где впервые выявили вирус, случаи заболевания зафиксированы более чем в 75 странах мира. В доме престарелых города Якутска пожилых людей морят голодом. С таким посылом в соцсетях распространяется видеоролик. Наша съемочная группа съездила в учреждение, как оказалось, видео 2016 года. Тогда действительно некоторые лица были недовольны питанием, но не массово, как говорится в ролике. После того случая были проведены ряд проверок контролирующих и надзорных органов, по итогам которого свои занимаемые посты покинули директор учреждения, его заместитель, а также диетсестра. О том, как сейчас проживают постояльцы дома-интерната и чем кормят пожилых людей, в материале Дмитрия Тымырова. Когда поступила, долгое время не ходила на завтрак. А потом вспомнила, что я детдомовская, мяконская. Давай-ка я пойду манной кашки утром покушаю. Ну, прихожу, беру тарелочку, значит, посмотрела, какой-то вид не очень приглядный, серого цвета. Попробовала, ни соли, ни сахара, ни молока, ничего там нет. Намоченный манка. А я просто нервничала. И говорю, а вы что, не проверяете, когда людей кормите? Вот это что? Это как называется? Она говорит, ну, у тебя соли нету. Ну, вот соль же стоит, возьми да посоли. И вот на этом-то меня в детдомовскую-то и взорвало. С тех пор прошло уже 4 года. 2016 год помнят все. Кто-то говорит, что не надо было выносить ссоры из избы, а кто-то считает, что это было правильным решением. Тогда действительно были кое-какие замечания персоналу. Сейчас, после смены руководства, ситуация в корне изменилась. Шестиразовое питание, различные студии и занятия. Что самое основное, это, естественно, у нас идет подсчет килокалорий, белков, жиров, углеводов. Это и происходит тоже ежедневно. На сегодняшний день проживающие довольны питанием. Замечаний по питанию у нас нет. Сегодня в учреждении находится на попечении 148 человек, из них 113 являются инвалидами. Также из этого числа 56 человек находятся в группе маломобильных граждан. Каждому, как говорят постояльцы дома, индивидуальный подход. Живу здесь уже 10 лет. А живем хорошо. И в медицинском обслуживании хорошо, и в бытовом, и в социальном тоже обслуживании нас устраивает. Нам здесь нравится. Действительно, сегодня здесь для постояльцев созданы все условия. Массажные кабинеты, кабинеты ЛФК, тренажерный зал, бильярдная, зоны для творчества, киноконцертный зал, кабинет психологической разгрузки, ретро-музей и многое другое. Мы наладили работу кадрами. Так, сейчас у нас работает 8 высококвалифицированных врачей, и которые, поскольку мы медико-социальное учреждение, мы предоставляем качественные все услуги. Также здесь хочется отметить, что по итогам 2018 года Министерство труда и социального развития региона присудило учреждению диплом как победителю республиканского конкурса «Лучшее учреждение социального обслуживания». Дмитрий Тымыров, Георгий Григорьев, Якутск. В Якутии стартует 5-й дальневосточный конкурс «Я инженер», который проходит под патронатом Вячеслава Штырова. Участники конкурса поделены на 3 возрастные категории. Будущие инженеры – это учащиеся школ с 8 по 10 классы. Молодые инженеры – это студенты вузов и СУЗов. И профессиональные инженеры – молодые специалисты в возрасте до 35 лет. Главная цель конкурса – популяризация профессии инженера и технических специальностей среди молодежи. Подробнее о конкурсе в материале Александра Хавренко. За 5 лет, что проводится конкурс «Я инженер», участие в нем приняли сотни молодых специалистов. Ведь для развития и чтобы быть конкурентным на рынке, необходим соревновательный характер. И особого эффекта он достигается в том случае, если соревнуются лучшие из лучших. Еще раз привлечь внимание и молодых, и людей старшего поколения к этому конкурсу. Это важно. Значит, надо понимать, что это важно. Это не просто галочка в отчете для Министерства по делам молодежи. И не просто так какое-то мероприятие разовое, это наш способ, будем говорить, повышения конкурентоспособности и обеспечения будущего нашей молодежи.
За время проведения конкурсов участниками было предложено и воплощено в жизнь множество идей и разработок. Многие из них нашли свое воплощение на реальных производствах, а их разработчики продвинулись по карьерной лестнице. К нам приезжают представители крупных компаний, такие вот у нас участвуют уже компании, такие как Сургутнефтегаз, участвовали представители больших авиационных заводов и так далее. Те ребята, которые прошли через конкурс, они продолжают свое развитие. Если победители первых конкурсов были в той или иной степени рядовыми инженерами, то сейчас они являются одними из ведущих и занимают руководящие позиции. Конкурс проводится в 3 этапа. На первом участники присылают свои работы для ознакомления комиссии и жюри. На втором этапе очно защищают свои проекты на молодежном форуме, и лучшие из лучших попадут в финал, где победителя ждет главный приз – автомобиль. Также с этого года при поступлении в СВФУ диплом участника и победителя конкурса «Я инженер» будут учитываться как индивидуальные достижения, и их обладатели получат дополнительные баллы при поступлении. Этого года те, кто будет участвовать в конкурсе и побеждать, они будут еще иметь кое-какие привилегии при поступлении в наше высшее учебное заведение. Ну и поэтому это широкий такой путь и очень интересное дело. Ознакомиться с положением конкурса и подать заявки на участие можно на сайте Государственного советника Республики Вячеслава Штырова, а также на сайтах Министерства образования и науки и Министерства по делам молодежи и социальным коммуникациям. Александр Хавренко, Григорий Охлопков, Якутск. Более 10 оборудованных катков планируют открыть в Якутске. Катки обустроены на площади Ленина, 202-м микрорайоне, Талом и Теплом озерах, под Сайсарским мостом, в микрорайоне Марха, в селах Пригородный, Табага, Хатасы и Тулагина-Кильдямцы. А в ближайшее время откроются катки на Хатынырякском и Белом озерах около 27-й школы, 2 катка по улице Кальвица на автостраде 50 лет Советской армии, около 27-й школы на озере между улицей Якутской и Окружным шоссе, а также на улицах Халтурина и в поселках Маган, Хатасы и Тулагина-Кильдямцы. Трехдневные выходные и сокращенная рабочая неделя ждут россиян в связи с празднованием Международного женского дня. Праздничный день 8 марта в этом году выпадает на воскресенье. Таким образом, выходной переносится на понедельник, 9 марта. Праздник берет свое начало из движения женщин за свои права, которое развернулось во второй половине 19 века в Европе и Северной Америке. Позднее, в 1910 году, Клара Цеткин вынесла на трибуну Международной женской конференции предложение о ежегодном проведении Дня солидарности трудящихся женщин. На сейчас небольшой блок рекламы. И смотрите далее на телеканале Якутия-24. Дорога открыта. Место утечки газа обнаружено. Ремонтные службы в Якутске за день управились на улице Лермонтова. А в ленских домах утечки фекалий. Жалобы жильцов пока не возымели эффекта. Книжное приданое самым маленьким алданцам подготовили сотрудники детской библиотеки. В эфире Якутия-24 мы продолжаем наш выпуск. Российский бюджет получил эффект от повышения пенсионного возраста на год раньше, чем прогнозировали эксперты. По оценке Национального рейтингового агентства, уже сэкономлено на выплатах более 20 миллиардов рублей. Как пояснили в агентстве, расчеты построены на средней величине пенсии, а также периода средневзвешенной выплаты. По самой консервативной оценке, эффект для бюджета в текущем году может вырасти до 48 миллиардов рублей. Напомню, пенсионная реформа, предполагающая поэтапное повышение возраста выхода на заслуженный отдых на 5 лет, стартовала в России с начала прошлого года. Улица Лермонтова в Якутске открыта. Газовики восстановили поврежденный участок газопровода. Напомним, что сегодня в течение дня движение по улице Лермонтова от перекрестка улицы Октябрьской до перекрестка Петровского было перекрыто. Ремонтные службы определили местонахождение утечки, вскрыли поврежденный участок. После замены поврежденного участка, завершения сварочных работ и опрессовки, подача газа была восстановлена. Место вскрытия дорожного полотна было засыпано песком и щебнем, а затем утрамбовано. Полностью же дорожное покрытие будет восстановлено с наступлением положительных температур. В Ленске жители микрорайона Алрос обращаются с многочисленными жалобами на сталактиты из фекалий под домами и зловонный запах в квартирах. В управляющей компании утверждают, что работы были проведены, чтобы избежать утечек, но что-то пошло не так. В ситуации разбиралась Анна Кожевникова.
Снизу канализационные благовония, сверху дожди сквозь потолок. Межэтажные перекрытия, сгнили деревянные входные двери. С многочисленными заплатами пришли в негодность. По длинным коридорам гуляет ветер, а февральская метель пробирается в квартиры. Потолочные плиты покрылись грибком, а где-то и отвалились вовсе. Вот это что? Вот это когда-нибудь кому-нибудь на голову упадет. Ребенку даже тому же. Надежда Андреевна Завалей живет в доме номер 5 по улице Донской. В ее квартире с 2018 года идут дожди, невзирая на наличие потолка. Сказали, болты поменяли вам. Там болты были. Болты, я не знаю, меняли, не меняли. А дождь как идет, у меня в квартиру все капает. У меня даже потолок грибком взялся. Ничего не делается. Ничего. Люстра сгорела у меня. Вот тут независимо цена, а то, что она сгорела, мы ее сняли, там она перегорела у нас. А замыкание может стать причиной пожара. Такие дома горят, как спички. А вот жительница дома номер 5 Наталья Стрепунина столкнулась с проблемой, бегущей под пол канализации. А как следствие резкий запах в квартире, появление тараканов, влажность. Не помогают ни многослойные листы ДСП, ни пол с подогревом. В доме невозможно в квартире находиться, запах фекалии, потому что они сливаются у нас под дом. И на протяжении нескольких лет. Всегда обращаемся, просто разводят руками или отправляют сантехника, что-то они там пробивают, что-то разрезают. В итоге это все течет под дом. Летом испарение, дышать, находиться в квартире невозможно. Еще одна проблема – несвоевременная поверка счетчиков, которую должны были сделать в декабре 2018-го. Теперь жителям ресурсоснабжающая компания выставила огромный счет. Мы исправно платили за техническое обслуживание дома и за техническое обслуживание именно вот этих вот тепловых счетчиков. Вот. В диалог сколько не обращались, все время нам говорили, что вы переживаете, все будет сделано вовремя. Сотрудники управляющей компании с таким зазывающим на разговор названием «Диалог о телевизионных камер» бегать не стали. Но разобраться, в чем суть, толком не помогли. Написала на Шардаково письмо, буду просить сама лично, чтобы сделали людям перерасчет. Канализацию мы делали, видимо, во время мороза труба опять лопнула и набежала под дом. Заменили ребята, кусок трубы. В таких условиях живут бывшие работники алмазодобывающих предприятий. Они оказались за бортом цивилизации и комфорта. Коммунальщики обещали разобраться со всеми проблемами. Но во время монтажа материала нам сообщили, что произошла смена руководства. Как будет справляться новый исполняющий директор, мы проверим. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. В Якутске проходит месячник по отлову безнадзорных животных. Как сообщили в МУП «Жилкомсервис», в день от горожан поступает более сотни заявок на бродячих собак, которые с наступлением весны сбиваются в стаи. Многие из них ведут себя агрессивно, не обходятся и без нападений на людей. Справляются ли городские службы, узнавала Ульяна Шагина. Жители столичного Залога устали от бродячих собак, которые, сбившись в большие стаи, не только облаивают местное население, но порой и нападают на них. Одна вообще здоровенная черная собака, и штук, наверное, 6, но они все вообще-то большие. Потому что здесь дети, у нас внуки, у меня 3 внуков. Даже не выйдешь ни на помойку, ничего. Горожане могут оставлять заявку на отлов собак как в саму управляющую компанию, так и в единую диспетчерскую службу. Все поступающие звонки сразу же передаются в Жилкомсервис. Сегодня это единственное предприятие, которое имеет право заниматься отловом бродячих собак. Пойманных бродяжек сразу же увозят в приют для безнадзорных животных. Собак больше хозяйских, потому что хозяева выпускают им... Бывает лень, бывает некогда выгулять. Выпускают на самовыгул. И вот эти вот домашние собаки, они больше нападают на людей. С нового года пункт передержки переименован в приют. Поменялось не только название, но и правила содержания животных. Сегодня в приюте для животных содержится более 200 отловленных собак. Дней через 20 после стерилизации, если собаку не заберут хозяева, их снова выпустят на улицы города. Работники приюта жалуются, что не успевают обрабатывать все входящие звонки от населения. Сегодня поиском и отловом животных здесь занимается всего один работник. Александр показывает нам журнал заявок, который растянулся на несколько листов. За день 100 с лишним, например. 100 до 140 достигает, например, за день. День, да? День, да. А получается всего лишь 7. Что поделаешь? Голыми руками отлавливать собак обязывает новый федеральный закон об ответственном обращении с животными, что, конечно, тоже замедляет работу ловца. Собаки – одни из самых умных животных. Александра они чуют за километр и, завидев его, предпочитают лишний раз не светиться. Например, да, сейчас нету собак. Вот как уедем, да, они
как сказать, за нами уже выйдут тут же. Вот и сегодня мы с Александром не увидели ни одной собаки, хотя 17-го квартала в день поступает наибольшее количество жалоб. А пока один работник жилкомсервиса пытается справиться со всеми входящими заявками, жителей квартала терроризирует свора собак. Мешают, конечно, но дело в том, что их же не прекратишь, они же плодятся. Сейчас вот везде под домами вот все не видно. Потом опять выскочат. Как показывает статистика, из 10 случаев укусов собаками лишь в одном фиксируются бродячие животные. Остальные, как правило, это хозяйские псы с ошейниками. И единственный способ сократить количество нападений на людей – наконец-то владельцам начать осознанно подходить к вопросу воспитания своих питомцев. Ульяна Шагина, Семен Семенов, Якутск. Книжное приданое самым маленьким алданцам подготовили сотрудники детской библиотеки. Алдан присоединился к республиканскому проекту «Читаем все», инициированному Национальной библиотекой. Проведенная в рамках проекта сетевая акция совпала со Всемирным днем писателя. А малыши получили свои первые подарки – детские книжки, на которых выросли их родители, бабушки и дедушки. На сегодняшний день мы приготовили книжное приданное. Это список литературы, книжечки деткам маленьким. Обязательно в библиотеку записываться. Тем более у нас библиотека здесь новая открылась прямо около нас. Замечательно все. Телеканал Якутия-24 следит за развитием событий. Не переключайтесь, оставайтесь с нами. Удачи вам.